моя бессонница. Прошло уже 1000 лет. Скольким еще аукнется на сон сладкий твой запрет? Где тебе быть не случилось, что нету покоя сердечного? Ну же, проклятая, смилуйся! Кошмары пошли, что ли, мрачных. Многих ли ты погубила в неравные силами схватки? Что же от них ты хотела? Все ли теперь в порядке? Надо же было встретиться. Время. Под с лишним утра. По скрипту. Твоя полночница. Моя дорогая сестра. Ну, остальные не буду читать. Поскольку вот на язык лучше. Очень мое из любимых стихотворений. Читаю его часто достаточно, поэтому озвучу. Пред вами обнажен душой и телом. Вы видите, я груб, премного стал, но также нежен мой взгляд. А этим интервалом я разделяю человечность и оскал. Забыла. Как всегда. Забыла. Прочту другое, хорошо. Прочту другое. Я давно ни о чем не жалею, и давно ни о чем не прошу. И надежды томясь не грею, что тебя среди мглы отыщу. Ты, скорее всего, как и я. Утомилась от вечной брани, все пустая, оно болтовня неизвестной, заброшенной грани. То на ощупь уже нахожу, и вслепую чувствую тоже, без тебя я живу, не тужу. Свет исходит от бледной кожи. Свет исходит, и я иду, иногда собираю ямы. И все ж вижу, тебя одну, лампа, милого старого. Да, вспомни, если сейчас начну, если пойдет, хорошо, ну не пойдет, значит. Бывает часто свое стихотворение грешна, пытаюсь исправиться, пока не получается. Ночь глухая, спит зверье, спит вся фауна и флора, вдохновение мое с тьмой вечно я распою. Почему мне так не нравится? Спи, как все, довеселись, нет, мы будем углубляться в устрашающую высь. Здесь лишь я и привидение. Черный облик под лица. Наш тандем — объединение человека без лица. Мы считаем ночью звезды, охраняем их покой. Хочешь к нам — подумай трижды, а потом хоть волком будь. Вот рассвет, пора сдаться. Время спать, пора добра. Время снова раздеваться. Меркнет росы серебра. Браво!